Привет, друзья! Добро пожаловать на канал Russian Percussion. Очень-очень рад видеть вас всех здесь. И сегодня речь пойдет о инструменте, который является неотъемлемой частью любого сета и крайне-крайне важным элементом любого ритма. Это тамбурин. Существует масса производителей, которые продвигают на рынке свои тамбурины, изготовленные из различных материалов, по-разному звучащие, какие-то громче, какие-то тише, какие-то по весу тяжелее, какие-то полегче. Опять же, это дело вкуса и вопрос выбора. Сегодня мы рассмотрим несколько вариантов этого инструмента, различных производителей, и я покажу вам, как на нем играть. И начать я хочу с тамбурина производителя Meinl. Несмотря на то, что я предпочитаю инструменты другого производителя, как вы знаете, это очень качественный инструмент. Он удовлетворит, на мой взгляд, любого, даже самого-самого требовательного музыканта. И инструмент исключительный, честно вам скажу. Иногда, не часто я его использую. Это тамбурин из композитного материала. 2 ряда тарелочек стальных. И отличительная особенность этого тамбурина, что его корпус изготовлен в так называемом гуира стиле. Как вы можете видеть, на корпусе есть насечки, которые позволяют играть на тамбурине как на гуира. Я сейчас вам продемонстрирую, как это происходит. Допустим. Если тамбурин взять немножко в другой плоскости держать, то при игре на нем, как на гуира, будут слышны, естественно, звон тарелочек. Как видите, замечательный инструмент, замечательный. Ничего не имею против него, отвечает всем требованиям. Тамбурин Meinl. Далее мы рассмотрим с вами тамбурин неизвестного производителя, но в моем сете он занимает свое место, поскольку имеет достаточно прикольный звук. Это тамбурин, который изготовлен также из пластика. Есть ударная поверхность под палочку, поскольку он крепится на стойку. И в отличие от других тамбуринов, он снабжен не тарелочками, а джинглами, то есть бубенцами. Соответственно, это делает его звук, как, допустим, в песне Jingle Bells, если помните. Сейчас мы прикрепим его на стойку и послушаем, как он звучит. Итак, стоит он такой себе стоит, и в необходимый момент вы можете играть по нему рукой. Вот таким образом. Или же палочкой. Вот такой вот тамбурин неизвестного производителя. Следующий тамбурин производителя, моего любимого производителя Latin Percussion. Это тамбурин Cyclops с медными тарелочками. Не просто медными, а они перфорированные. Эти тарелочки перфорированные. Он также с креплением на стойку, этот тамбурин. Дает он очень мягкий звук, который сочетается с ударом в малый барабан. Давайте прикрепим его на стойку и послушаем, что он нам расскажет. Итак, тамбурин Cyclops.
Также мы можем играть в него барабанной палкой. Звук получится немножечко поочерченнее, почетче. Ну, опять же, это кому как нравится, и смотря в какой ситуации вы будете использовать этот тамбурин. Слышите, да, что есть разница между игрой рукой и игрой палкой? Палка все-таки конкретизирует немножечко звучание, сжимает его и делает его более резким. И следующий тамбурин, также Latin Percussion семейства Cyclops, с медными, как вы можете видеть, тарелочками, не перфорированными, просто медными тарелочками. Замечательный инструмент, который встраивается в любой абсолютно микс, чувствует себя там прекрасно и, ну и соответственно звучит. То есть звук одновременно и мягкий, и при этом отчетливый и пробивной. Давайте послушаем, как он звучит. Вот такой вот тамбурин Latin Percussion Cyclops. Следующий тамбурин Latin Percussion Percusso. Данный тамбурин достаточно редкий зверь, особенно в наших широтах. Изготовлен он из алюминия, алюминиевое основание на резиновой ручке. Имеет 12 пар стальных тарелочек. И помимо этого он снабжен джемблоком. Джемблоком, как вы можете видеть, то есть на нем есть курок, с помощью которого мы активируем джемблок. Соответственно, мы получаем в одной руке два инструмента, что существенно облегчает жизнь перкуссиониста и расширяет пространство творческое. Давайте послушаем, как он звучит. И следующий великолепнейший девайс, на сегодня, к сожалению, последний, это тамбурин ножной. Все привыкли к тому, что ножной тамбурин – это малюсенькая такая штучечка, которая крепится на ногу с помощью резинки, и мы просто притопывая издаем звук. Но в нашем случае это немножко более серьезный девайс, разработанный великим барабанщиком Грегом Бизонетом в содружестве с компанией Latin Percussion и известнейшей барабанной фирмой DW. Девайс представляет из себя педаль, которой вместо колотушки прикреплен тамбурин Latin Percussion. Девайс имеет резиновый тормоз для того, чтобы играть акценты. Давайте послушаем и посмотрим, как это происходит. Вот такой вот необычный девайс, крайне удобный для перкуссионистов, играющих на кахонной установке, и, соответственно, для перкуссионистов, которые предпочитают играть традиционно сидя. Итак, друзья, сегодня мы познакомились с замечательным инструментом тамбурин. Посмотрели, как они звучат, какие они бывают, как на них играть, и соответственно, теперь вы можете выбрать для себя марку, форму, звук тамбурина и использовать его в своей музыкальной деятельности. А на сегодня это все. Заходите на мой канал, ставьте лайки, делитесь и не забудьте подписаться. И также всегда помните о том, что музыка везде. Занимайтесь и просто верьте в то, что оно того стоит.
Пока, друзья. До новых встреч на канале Russian Percussion. Пока.